Лорен Свист. Плата за грехи. Лорен родилась 2 августа 2000 года в семье Браун. Росла девочка веселой и доброй особой. Ко всем проблемам относилась с улыбкой. В 2009 году родилась ее сестренка Элизабет. Родители стали много времени тратить на нее, а когда обращались к Лорен, разговор шел только о Элизабет, о том, что ей надо сменить памперс, покормить. Лорен чувствовала себя покинутой, забытой, ненужной. Из-за этого стала менее общительной, отвергала друзей, замыкалась в себе. 5 июля 2008 год. Лорен уверенно держала пистолет в своей руке и нажала на курок. Заяц был убит. «Папочка, а когда я смогу стрелять по оленям?» — поинтересовалась маленькая блондинка, посмотрев на отца. «Скоро, солнышко, скоро», — погладил отец свою маленькую дочь по ее белокурым волосам. «Но еще рано». Зазвонил телефон отца. Дочь выстрелила. На траву упал очередной труп зайца. «Кто это?» Девочка опустила пистолет, переведя взгляд на отца. Лорен посмотрела на глаза отца, в то время как он искал телефон в своем кармане. Подул ветер. Отец в спешке схватил нежную ручку маленькой девочки. «Пошли, я подвезу тебя до дома. Тебя встретит мама, мне надо отлучиться». Побежал отец со своей маленькой принцессой, не отпуская ее ручку. «Что такое, папа?» В непонимании кричала девочка. «У меня по работе. Тебе не нужно знать, я отведу тебя к маме», проговорил отец, заводя машину. «А зайчики? Что такое, папа?» Сдерживая слезы, пристально смотрела на отца девочка. «Потом еще поохотимся». Улыбаясь, посмотрел отец на дочь и погладил ее по щеке. Машина завелась. За деревьями виднелся дом семьи Браун. «Папа, а ты мне расскажешь, что случилось?» Тихо проговорила девочка, пытаясь заглянуть в лицо отцу. «Да, возможно, когда подрастешь», — сказал отец, вытирая с лица пот. Резко машина остановилась. Отец быстро вышел из машины и также быстро открыл дверь дочери. «Выходи, золотце», — промолвил отец, пытаясь улыбаться. На крыльце дома стояла мама. В руках у нее было полотенце, которое она нервно перебирала. «Что стряслось?» — взволнованным голосом спросила женщина. «Я позже скажу. Позаботься о Лорен», — подбежал отец, держа за руку дочь. «Да, конечно», — взволнованная жена посмотрела на мужа. Последний собирался бежать к машине. «Уже скоро», — схватила его за руку жена. На это муж кивнул. «Пойдем, милая, ты куколку в машине не забыла?» Обняла мать свою дочь. «Она со мной». Девочка сжимала в руках свою куклу, которая чем-то была похожа на саму девочку. Те же волосы, те же глаза. Ее сделала мама. Маленькая Лорен назвала свою куколку Сьюзи. Обе скрылись в доме. Лорен проснулась. В руках у нее была ее кукла, а розовое платьице сменилось на белую пижаму. Девочка положила куклу на кровать, а сама встала и пошла босиком по скрипящему полу в коридор. В коридоре не горел свет. Этажом ниже были слышны крики. Злые крики. Ругань. Лорен, идя по холодному скрипучему полу, передвигалась к лестнице. Голоса затихли. Но девочка шла. Она не соображала. Первая ступенька, вторая, третья, четвертая.
Снова ругань. 5-я, 6-я. Голоса снова утихли. Девочка шла. 7-я, 8-я. Внезапно тишину прервал звук разбившейся тарелки. Девочка не решалась идти дальше. Она видела кухню. Шаги. Громкие шаги. Они шли на кухню. Девочка затаила дыхание. Лорен залезла на ступеньку выше, чтобы ее не было видно. Она сидела и смотрела. Из-за угла вышел отец. Он был злой. Лорен никогда прежде его таким не видела. «Черт побери, это моя хренова вина! Не пытайся меня успокоить!» На его лице была ярость. Девочка не на шутку испугалась. «Нет, ты пытался, не ты виноват!» Кричала мать девочки. На ее лице были слезы. «Он мой друг. Я за ним Не уследил. Моя вина и только моя!» Отец присел на стул, поднеся руки к лицу. Моя и только!» — повторял мужчина. «Нет, он взрослый мужчина. Ты не обязан был. Ты не виноват в ее смерти!» Робко проговорила женщина, подходя к мужу медленным шагом. «Виноват», — тихо сказал мужчина. «Нет!» — крикнула женщина. «Нет, нет, и черт возьми нет! Это Дон убил ту девушку, не ты! И только потому, что он твой друг, ты не должен страдать!» Женщина подошла к мужу быстрым шагом. «Ты меня достал! Да, черт возьми! Ты не смог ее спасти, но это он ее убил, не ты! И я устала!» Нервно кричала женщина. «Хватит. Я все понял. Ты слышала?» Перебив жену, тихо встал мужчина. «Что? Что слышала?» Сказала мать, оглядываясь по сторонам. Скрип. Там кто-то есть. Надо проверить. Я за пистолетом. Сходи за фонариком. Девочка, стараясь идти как можно тише по коридору, услышала шаги на лестнице. Один поворот. Пронеслось в голове у девочки. Тихо дойдя до комнаты, Лорен медленно открыла дверь. Скрип. Не закрывая дверь, девочка на цыпочках дошла до кровати и укрылась одеялом, повернулась спиной к двери и закрыла глаза. «Дверь открыта!» Голос мамы. «Может, это Лорен?» Голос папы. «Она спит, она не могла проснуться посреди ночи. Когда ты ее привез, она была такой уставшей. Сомневаюсь, что она могла проснуться, не проспав и 7 часов». Голос мамы. Тогда кто? Голос папы. «В доме кто-то есть. Ты дверь закрыл?» Голос мамы. Пошли, проверим. Голос папы. Лорен услышала шаги, отдаляющиеся от ее кровати. 31 декабря 2008 год. У зеркала стояла 8-летняя девочка в белоснежном пышном платье. Сзади нее стояла женщина и гладила дочь по ее белокурым кудрявым волосам. «Моя красавица», — сказала женщина и поцеловала дочь в щечку. «Как тебе?» Женщина посмотрела на лицо девочки. «Спасибо, мамочка, за платье. Оно такое красивое». Девочка посмотрела на маму своими голубыми глазами. Улыбка не спадала с ее лица. «Все только для тебя». Женщина обняла дочь. «Папа отвезет тебя на Новый год, а меня он привезет к тебе к обеду. Вечером у нас будет большой праздничный ужин. А подарок?» Девочка улыбнулась еще сильнее. «Все вечером». Мать таинственно улыбнулась. «Пошли, Лорен!» Раздался крик отца внизу. «Иди, милая», — улыбнулась мама. Лорен спустилась на первый этаж и вышла на улицу. Возле машины стоял папа. Машина была так красива, словами не описать. Это была просто сказка.
все это было ради нее, ради Лори. «Залезай, принцесса», — улыбнулся отец. Лорен послушно села в машину, и они поехали в школу. Там все были нарядные. Это ее мечта. Целый день она танцевала, подарки, друзья. Уже было часов 7 вечера, родители так и не пришли. Сказка превратилась в сущий ад. Она ждала маму, но последняя не появлялась. Звонок на телефон от папы. Лорен взяла трубку. Да. Заплаканная девочка ждала ответа от отца. «Милая, не плачь. Прости, мы не смогли прийти. Но, милая, у тебя скоро будет братик или сестренка. Я заберу тебя сейчас, хорошо, милая? Подожди часик». Отец пытался успокоить родную дочь. Лорен провела все оставшееся время на скамейке. У нее не было настроения, она просто сидела. 1 января 2009 год. Утро. Лорен проснулась в белой пижаме. Одна. Девочка встала и направилась в коридор. Медленно идя по скрипучему полу, она слышала внизу пение. Первая ступенька, вторая. «Мамочка?» Подбежала девочка к женщине, стоящей у плиты. «Да, Лори. Улыбнулась мать. Почему ты вчера не пришла?» У девочки пошли слезы. «Милая, прости, просто у тебя теперь есть сестренка. Она родилась сегодня». Женщина обняла дочь. «Сестренка?» Девочка посмотрела на мать. «Да, милая. О, а у меня для тебя подарок. Вчера я не смогла отдать. Я была в больнице». Женщина ушла в гостиную. Девочка последовала за мамой. «Держи». Женщина протянула красную коробку дочери. «Ты всегда такое хотела». Мать посмотрела на дочь. Лорен открыла коробку. Внутри лежала белая ночнушка. «Спасибо, мамочка!» Девочка обняла мать. «Не за что, милая. Ой, а папин тебя наверху ждет, в твоей комнате». Лорен побежала наверх. На тумбочке лежал белый свисток. «Спасибо, папочка», – прошептала девочка, вертя его в своих руках. 2011 год. Переезд. Лорен этого ждала, ведь в школе все ее брезгали, учителя в последнее время не любили. Лорен паковала вещи. Посмотрела последний раз на дом и села в машину. Закатив глаза, она ударилась об стекло. Плач. Лорен проснулась, осмотрелась. Возле нее плачет Элизабет. С переднего сиденья голос. «Лори, покорми Элли». Лорен взяла бутылку с детским питанием и нервно сунула его в рот сестры. У нее снова затряслась рука. Лорен пыталась забыться от этого мира. Опустив руку, она закрыла глаза и пустилась в сон. Ее разбудил голос отца. «Лори, вставай, приехали». Он погладил ее по щеке. Она это очень любила. Во всем этом мире ей нравилось, как отец иногда ей уделяет время и ласку. Лори засмеялась и открыла глаза. «Вот бы мне получать побольше внимания папочки. И хотя бы чуть-чуть от мамы», — думала Лорен, заходя в новый дом. Лорен вошла. Дом оказался очень даже хорошим. Большая гостиная. Лорен без оглядки побежала на 3-й этаж. Забежав в свою комнату, она просто была в восторге. Упав на кровать, она погрузилась в мысли. «Вот бы так было всегда. Такой шик, ласка от папы. И все. Немного бы внимания мне уделила мама. Я ей не нужна. Элли. Кругом Элли, а я пустое место». Лорен заплакала после этих мыслей. Уткнувшись носом в подушку, она ревела. Вскоре она услышала знакомый ей до боли голос. «Лорен,
Иди поменяй сестренке памперс. Помоги маме, мне некогда». Она не хотела вставать. Но иначе мать бы ее наказала. Лорен пошла в ванную, вытерла слезы и спустилась на первый этаж. 15 октября. Первый день учебы Лорен в новой школе. 7 утра. Родители на кухне, никто не обращал на нее внимания. Слышен голос отца. «Поэтому-то его и арестовали. Надо же было убить всю свою семью, и жену, и детей». «Ужас, милый». Сказала взволнованная женщина. «Лори, пюре на столе. Мать обратилась к Лорен. Я в комнате поем». Холодно бросила дочь. Лорен взяла тарелку, чай и направилась наверх. Лорен никогда никому не рассказывала о своих проблемах. Все таила в себе, и если ее спрашивали о них, то она, натягивая улыбку, отвечала: «Все хорошо». На уроках была тоже неактивна, замыкалась в себе и рисовала всякие никому, кроме нее, непонятные вещи. Обычно она свои дни проводила в комнате, запираясь, не хотела видеть людей. Лежала там обычно на кровати, либо смотрела комедии, чтобы поднять дух, играла в куклы или просто рыдала на кровати, уткнувшись носом в подушку. Никто не сможет узнать в этой закрытой ото всех странной особе ту милую, солнечную, жизнерадостную девочку, которая только и делала, что радовалась каждой мелочи. Как же мог человек измениться так сильно всего-то за год? Собравшись с мыслями, она нервно взяла сумку и пошла в школу. Опять затряслась рука. Ей не хотелось ничего делать, никуда идти. Она просто хотела побыть одна. Вот и школа. Она пришла, до урока еще 15 минут. Найдя нужный кабинет, она зашла туда. Опустив голову, сгорбившись, села за последнюю парту, достала книги, тетради и какой-то черновик. Сидела в ступоре до звонка. Полкласса на нее смотрела, шел шепот. Звонок. «Здравствуйте, дети. Хочу представить вам новую ученицу, Лорен Браун. Лорен, расскажи о себе», — дружелюбно сказала учительница, встав перед классом. Лорен встала из-за парты. «Меня зовут Лорен Браун. Я из штата Парана, из города Калифорнии. Мы переехали из-за работы папы. Мой папа работает в полиции. Мама изготавливает украшения и продает их в интернете. Достаточно?» — сказала Лорен, смотря только на учителя. «Да, милая. Ты из богатой семьи?» — поинтересовалась учительница, перебирая пальцами. «Мы не бедные», — холодно ответила Лорен и села за свою парту. «Хорошо. Продолжим урок». Учительница косо посмотрела на девочку, а потом на весь класс. Лорен не стала прислушиваться, о чем та говорила. Девочка взяла черновик и стала чертить непонятные вещи. Она рисовала круги с точкой внутри каждого и 2 палки. Лорен вышла из класса и направилась домой. Когда она вошла, ее мама и папа с кем-то ругались. Прошло 3 года. Что вы собираетесь делать? Я не смог ее спасти. Не смог. Бандиты были слишком... Оправдывался папа Лорен перед посетителями. Когда мать Лорен заметила, что дочь пришла домой, то она немедля подбежала к ней, обняла ее. «Милая, это плохие люди. Поднимись на 2-й этаж. Тебе лучше ничего не слышать, хорошо?» С этими словами она поцеловала Лорен в щеку. Лорен не смела ослушиваться и поднялась туда, куда указала ей мать. Она сидела в своей комнате, рисовала. Вдруг снизу услышала крик. Она просто не могла не посмотреть, что там происходит. Она спустилась и увидела мужчину у двери. Вы пожалеете. А когда это случится, то ты поймешь, что надо было следить за твоим чокнутым другом. Дверь захлопнулась. Лорен стояла на лестнице и наблюдала. Мать и отец были в шоке. «Папа, мама, что случилось?»
вылетело из уст 11-летней девочки. Прошел год, а родители не могли забыть про тех людей. Они съехали. На их место приехала очень дружелюбная парочка. Лорен успокаивалась, правда, все еще помнила тех незнакомцев, но, как она догадывалась, понимала причину их ссоры и думала о их словах. Лорен сидела на кровати, расчесывала свои волосы, как обычно, и направилась в школу. Милая девочка с веснушками хотела подружиться с ней. Подходила к Лоре после уроков, просилась в гости. Но у Лорен было правило – не заводить друзей. Ведь ты доверяешь им все, и в любой момент они могут тебя предать. Поэтому всех, кто пытался с ней дружить, она отталкивала от себя. Мать кормит Элизабет, в то время как отец на работе. «Да», — сказал папа, услыхав шаги за своей спиной. Он повернулся и посмотрел на незнакомца. Спустя пару секунд отец вспомнил этого человека. Уотсон вошел, осмотрел отца Лорен. «Ну все, пришло время. Твоя жизнь за жизнь Милли. Или твоей дочери. Как тебе?» «Пожалуйста, оставь нашу семью в покое. Я не смог ее спасти. Теперь Дон за решеткой, пожалуйста!» У мужчины потекли слезы. «Нет, это была твоя вина. Твой полоумный друг убил мою сестру за то, что она отказалась с ним спать. Ты и только ты должен был за ним следить. Я еще как завидел его, сразу приказал тебе: следи. Ты не выполнил обещание, а цена твоей ошибки – это жизнь моей сестры. Но все должно быть честно. Ты тоже должен что-то потерять». Уотсон потянулся за пистолетом. «Нет, Уотсон выстрелил отцу Лорен в живот. Крик. Шум. Уотсон удалился. Он скончался, произнесла мать Лорен, вся в слезах, смотря на любимую дочь. Лорен в плаче поднялась в свою комнату и упала на кровать. Все оскорбления, избиения, одиночество – это Лорен могла терпеть. Но намеренное убийство отца… Она не была к такому готова и хотела мстить. Наутро девочка подошла к маме, та была на кухне. «Мама, как звали того мужчину, который убил папу?» Сказала девочка совсем без эмоций. Маму настораживал такой вопрос, но если бы женщина промолчала, со стороны это выглядело бы грубо. «Майк», — произнесла женщина, жаря рыбу. «Фамилия?» — поинтересовалась Лорен. Женщина посмотрела на дочь. «Тебе такая информация зачем?» Молодая особа увела взгляд на пол, потом снова на мать. «У нас в школе сочинение на тему «Кого мы больше ненавидим». Я хочу записать имя этого человека, так как кроме него я никого больше так не ненавижу», — улыбнулась девочка. «Уотсон», — посмотрев на дочь, сказала она. «Спасибо, мам!» И девочка убежала в свою комнату. Лорен хотела найти этого человека через сеть, потом и узнать адрес. На ее взгляд это было очень легко. 7 утра, вторник. Лорен смотрела в зеркало. Заплела свои волосы в пучок, одела черные шорты, красную майку и пошла, как она сказала матери, в школу. Она пошла пешком. 9:07. Лорен у дома. Держа в своей руке кухонный нож и пистолет своего отца, она позвонила в дверь и убрала руки за спину. Когда дверь открыл тот самый мужчина, она пырнула ножом ему прямо в грудь. Тот упал. Пуля в лоб. В доме было немного людей. Это было ей на пользу. Окажись их больше, они бы просто убили ее. Да и к тому же они были пьяны. Девочка воспользовалась этим. Она видела душу каждого, просто заглянув в глаза. За их спинами стояло столько проступков. Убийства, грабежи, тюрьма.
когда дом был пуст, она поднялась на 3-й этаж. Вся одежда девочки была в крови. Как же я так покажусь маме? Задала себе вопрос юная девица. Сняв себе одежду и пустив холодную струю воды, девочка проговорила. Кровь не засохла. Значит, я могу ее смыть. Девочка вздохнула и принялась за стирку. Придя домой, она поднялась в свою комнату, переоделась в мамин старый подарок и улеглась на постель. Уснула. Так продолжалось до 9 часов вечера. Когда та проснулась, она села у окна и просто расчесывала свои длинные золотистые волосы. Лунный свет освещал ее лицо. Смотря в окно, она думала о сегодняшнем дне. Посмотрев на джинсовые шорты, лежащие в углу кровати, она заметила свисток, торчащий из кармана. Папин подарок. Положив расческу, она взяла свисток, открыла окно на балкон и схватилась за перила и засвистела. С каждой секундой ей становилось все лучше и лучше. Ветер играл с ее волосами, ее лицо ласкал лунный свет, а губы, ее пухлые губы издавали свист. Свисток. Это была ее радость. Лорен спустилась на 1-й этаж. Никого не было. Свет не горел. Лорен пробралась в комнату отца и взяла ключи от подвала. Лорен вышла в сад. Она села на мягкую траву, закрыла глаза. Это была сказка. Она чувствовала отца. Его тепло, любовь, забота. «Папочка», – прошептала девочка, держа в правой руке ключи. Девочка встала с травы, ее белоснежное платье колыхалось, а ветер усиливался. Ветер обдувал ее белое личико. На ее светлые волосы дул мягкий ветерок. Она спустилась и ступила на землю голыми ногами. «Хватит с меня. Теперь эти жалкие люди узнают, кто такая Лорен Браун», сказала Лорен, держа в своей левой руке свой пистолет. Девочка просто ходила по улицам и убивала всех людей, что попадались ей под руку. Заходила в дома. За ночь умерло около 10 человек. Она ходила с сердитым взглядом. И только когда никого не оставалось в доме, в переулке, она улыбалась, не психически больной улыбкой, а простой. И в ней была радость. За этой улыбкой следовал свист. Всегда. Джулия стоит с Крисом. «Хочешь попробовать?» Парень протянул сигарету Джулии. «Обязательно?» Девочка прищурилась. «Да». Крис улыбнулся. «Мы вместе, разве не так? Мне неприятно, когда моя девушка сторонится моего запаха». Парень покосился на девушку. «Все-таки мне 13, не забывай». Девушка отвернулась, поправив прядь волос. «И чё?» – засмеялся юноша. «Я с 14 начал. Примерно в твоем возрасте. Бери». Парень повторно протянул сигарету. Девушка уже осмелилась ее взять и испытать на себе этот кайф. «Только ради тебя». Девушка улыбнулась. «Милая», – начал Крис. «Джулия!» Парень в ужасе завопил. Девушка лежала на холодной земле, из ее лба текла кровь. Кто-то выстрелил в нее, прямо в лоб. Послышался шорох. Парень оборачивался по сторонам, пока не увидел девушку, блондинку. Ее волосы были в крови, а в руках она держала пистолет. Ее белая ночнушка насквозь была пропитана кровью, а сама девчушка была на лицо симпатична. Парня переполняли эмоции. Он бы хотел кричать, но он не мог, просто не понимал суть происходящего. «Кто ты? Что происходит?» Дрожащим голосом кое-как выдавил из себя парень. В данный момент он был в состоянии шока и ничего разумного не мог сказать. Девушка улыбнулась, достала свисток и свистнула. От этого парень вздрогнул.
Девушка подняла пистолет и направила на парня. Тот, поняв, что задумала девушка, бросился с места. Выстрел. Парень грохнулся на землю. Он был жив. Пару секунд. Послышались шаги сзади. Парень не стал оборачиваться. Он полз. Пуля попала в ногу. Он не мог встать. Он чувствовал, она рядом. Эта девушка рядом. Он остановился. Девушка наклонилась и прошептала ему: «Заплати. Заплати за свой грех». Направила пистолет к его виску и нажала на курок. Лори пошла прямиком в дом Уотсона. Зайдя в дом, она пошла на кухню. Юная леди с длинными белокурыми волосами нашла у раковины нож. Взяв его, она написала у себя на руке имя Лорен, на второй — свист. У нее из рук пошла кровь. Девушка в панике вышла из дома, перебегала дорогу в сторону своего дома. Неожиданно из угла выехал грузовик. Он не заметил блондинку в белой ночнушке и сбил ее. На утро семье Браун раздался звонок по телефону. Мать пошла отвечать. После краткого разговора у нее по щеке потекла слеза. Она упала прямиком на пол и рыдала. 5 мая 2012 год. Похороны Лорен. Все ждали, когда принесут гроб. Но вместо этого пришел паренек. «Девочка пропала!» Началась паника. В гробу никого не было. Она исчезла, а имя Лорен стало известно на весь городок. Позже ее стали называть Лорен Свист. Ее видели в некоторых местах города. Но после, перед убийством, как говорят очевидцы, девочка 13 лет всегда свистела в свой свисток. Для матери это стало большой потерей. Они с Элизабет переехали и начали новую жизнь. Мать старалась забыть о прошлом. Новая работа, дом, но все было тщетно. Трудно было забыть все, к чему ты привязался, и начать сначала. 6-летняя маленькая Элли знала о своей сестре и мечтала с ней увидеться. «Когда вырасту, — говорила девочка, — я увижу тебя, Лори. Я люблю тебя, Лори. Мама любит тебя, Лори». Продолжала девочка, смотря на портрет своей старшей сестры с надписью «Вы заплатите за свои грехи».